Всем хлоу, с вами Дом, и нашего это нашего третья города. часть. И вот на проспекте... Я прон... прон... прони... На... планировал всего на три части, части разбить, но она будет на четыре пять. Я не виноват. Я Я не виноват. Побываем в тех местах, в которых вы еще не бывали во время ваших путешествий по городу. А ты говоришь, жрублено. Вы живете уникальном районе. Вы знаете, почему называется так ваш район? Потому что его так назвали. Потому, вот да, как бы Я Почему Потому, что его так назвали? Потому что у ручья здесь Слеплянский ручей и все. Он сейчас следы от него есть, и воду у него не дадут все-таки, если еще не дали уже, потому что это действительно зеленая зона, и особенно красиво оформлена вот та часть, которая у нас будет сейчас с правой стороны, когда мы выйдем на проспект Независимости. Потому что этот ручей, э, название сливки, я думаю, само деревни, в потому что ну, может, эта вода была в нем не очень экологически чистая. Но сейчас соединители каналы в нашу речку свист с водой <связывается> а Кто и дизелем. А река Денисия подходит свои воды Шоу. на территорию и дальше попадает в Балтийское а И шестью насосами мощными Шоу. поднимают из Билийского водохранилища накопленную в и воду реки и подают ее сюда к Минску. В результате под Минском какое водохранилище появилось? Кто его знает? Мусорное. Минское Водохранилище. Минское море. Минское море, конечно, или Заславское водохранилище. И вот благодаря ему, вот смотрите, у вас она уже видна. в ваша вашем ручье. Водичка, вот А было время, когда ее там и не было. Очень красивое место. Когда Я вам купался. Дивидии, там пьяво в пещера. Кого? Пьяво. Душа отдыхает вам. Я не Я не купался, купался. там Они вам ага. не вот, не вы то, что он купался. Вы живете Я в говорю, в

так вот, с правой стороны, так называемое восточное кладбище. Именно здесь похоронен Владимир Владимирович Машер. Вы, наверное, знаете, да? Нет. Бывший первый секретарь ЦК Компартии Беларуси в советской Здесь похоронены и многие белорусские писатели, в том числе и Василий Быков. А вот с левой стороны мало кто знает, что это тоже кладбище, только немецкое. Рызка, 1943 года. Опять же, вот всем спасибо, посмотрим, когда скажу, всем пока. Увидимся на дискотеке.